Итак, закрепляем, друзья, вентиляторы по наличию. Настольный вентилятор 700 гривен от Мистери. Есть прищепка, можно прищепить. 1400 гривен вентилятор Сатурн, 2 года гарантии, мощность 50 ватт. С пультом и с таймером 1800, друзья, и с функцией колебания, не знаю, посмотрим, о чем речь. И 1900 гривен 6-лопастной вентилятор с круглой ножкой, друзья, гарантия 3 года. Доставка по Українова пошта. В Запоріжжі безкоштовно, пока еще есть немножко. До побачення.